Добрый день, уважаемые родители. Меня зовут Катюхина Анастасия Викторовна. Я врач-педиатр. Хочу сегодня поговорить с вами на такую тему, как аденоиды. Что такое аденоиды, напомнить вам. Это лимфатическая ткань или лимфатические узлы, которые расположены в носоглотке. Зачем они нужны, как и все другие лимфоузлы? Нужны они для того, чтобы бороться с вирусной и бактериальной инфекцией. Эти лимфатические узлы поглощают в себя ненужные нам вредные бактерии и вирусы, перерабатывают их и уничтожают. Поэтому в период заболеваний они могут увеличиваться, в частности в период ОРВИ. То есть мы наблюдаем увеличение лимфатических узлов. Также при насморке у ребенка может увеличиваться и лимфоидная ткань, расположенная в области носоглотки. Но есть дети, у которых эта ткань постоянно увеличена, то есть они разрослись. Это две ситуации, вы их постарайтесь не путать. Либо отек этих лимфатических узлов или аденоидов в периоды ОРВИ, либо постоянное их разрастание или увеличение вне заболевания. Не забывайте о том, что эта ситуация носит еще и наследственный характер. Если в семье у родителей также были увеличены аденоиды или также лимфоузлы, то и у ребенка частенько происходит то же самое. Поэтому в период ОРВИ эти лимфоузлы реагируют на нахождение инфекционных агентов, борются с ним путем увеличения или отека. Дальше они должны уменьшаться после того, как справились с проблемой, но иногда этого не происходит. Как же это проявляется? Прежде всего, затруднением носового дыхания, когда ребенок или взрослый говорит в нос. Это может быть храп по ночам, шумное дыхание, иногда такое осложнение, как временная остановка дыхания. Если у нас постоянно не будет дышать нос, то это все опасно. Прежде всего тем, что мало кислорода поступает в головной мозг через нос. Человек дышит ртом. У него изменяется и форма лица, и речь, и много-много других осложнений и проблем тянется за данной ситуацией. Поэтому обращаю ваше внимание еще раз на то, что нужно серьезно отнестись к этой проблеме, обязательно проконсультироваться у соответствующего специалиста лор-врача. Обследование лучше проходить вне болезни, вне вирусной инфекции, чтобы четко понимать, аденоиды увеличены или они отечны. И если они все-таки увеличены вне болезни, то необходима консультация врача для того, чтобы определить, в какой степени они